Приветствую гостей и подписчиков канала. Наш разобрал свой Т-40. Вот он стоит. Располовинил, точнее. А что произошло? Был давношний стук. Тут вообще сцепление стало... Нажимаешь, как он вообще ехал странно. Но тут у нас все целое. Сейчас диск покажу. Диск классный. Продолжение. Диск очень классный. Сожрало, как он ехал, вообще странно. Короче, получилось две части. С накладкой и сама внутренняя часть. Осталось все с чего. Появился сначала стук. Такой неприятный, как вроде железяки где-то в коробке брякают. Потом вообще стало сцепление, ну то есть ты выжимаешь сцепление, он вроде пытается остановиться, но едет все равно. Чтобы переключить передачу, надо заглушить двигатель. Двигатель глушишь, на передаче заводишь, на стартере и едешь. Тут, ну все, думаю, теперь точно раскатник надо брать. Взял раскатник. Как еще странно, я за ним съездил на таком сцеплении классном. Но тут корзина все целая, ничего не покалечило. Ну, стружка металлическая есть. Заклепки их просто срезал, они там лежали внутри. Ну, а так тут, в общем-то, все нормально. Вал целый, подшипник целый выжимной. Все огонь. Диск будем ставить... Где он у меня? Вот такого плана. Это у нас диск вроде Тара, что ли, производства. Он даже на глаз видно, что он, по-моему, толще, чем вот этот. Или тяжелее. У этого тут вообще что-то около миллиметровки толщина. И по накладке можно посмотреть. Сейчас середину уложу. А смотрите, здесь накладка в середине. И здесь тоже. Здесь накладка намного выше, шире. Накладку, если в кому надо, можно газовскую прикрепать. ГАЗ-53 подходит накладка. Она такая же шириной, как вот эта. То есть все подходит, все идеально. Это если кто хочет сам приклепать. Дырки тут есть, к чему приклепывать. Вот они в самом диске. В этом тоже есть. В общем, поставим этот, посмотрим, насколько его хватит. Этот проходил замены болтов 3 года. То есть менял я болты. Болты оторвало на сцеплении. Сейчас там стоят жигулевские головки с копейки. Обточенные шляпки, просверленные дырки. Все, вечные болты. Ничего ты им не сделаешь. Ничего там не ломает, все там рассверлено. Все держится идеально. Ну и в принципе все.